Самые добрые дела – это убираться. Что со своими руками сделала? А маме подарок какой-то. Мне очень нравится, когда мы кормим бездомных собак с мамой на улице и голубей. Зло – это обман, вранье, доброе и добро. Заботиться о животных, ухаживать за растениями, любовь. Когда-то нам вот одна собачка пришла, ее звали Дашка. Мы ее приютили, покормили, а через несколько дней она родила 3 щенёнка. Я еще люблю делать добрые дела, вышивать маме, помогать так иголкой. Я аккуратно. Суп варить папе, бабушке. Ну, бабушке я сделала добрые дела, я ей сделала добрые дела. Я просто люблю бабушку. Вот я сделала быть маме. Первое доброе дело. Я помогал ей блины печь. И кушать я помогал, я ел. Очень вкусные. Вот когда я помогаю маме, мне, ну, когда мама меня вот за каждое дело говорит спасибо, мне вот от души даже хочется улыбаться.